с вами я, Алекс Моболес, и мы проходим пули. Да? Пули в Шкаларшип и И у нас на пороге миссия... Как она? Боксерский поединок. Вот еще есть уничтожить раз. футбол боксерский. О, Пит Ковальский. So do do well, so violence, так, ладно, это мы как всегда пропустим. Боксерский клуб. О, снег пошел. С чего это? неужели ли тут есть времена года? Ну, может это не снег, а типа дождь? Ты и я ботик. А, уи уи <плево> ну, нет, это я так не оставлю. Бью по корпусу, уклоняюсь, уклоняюсь, уклоняюсь. Этот раунд за мной Джим Джимми Хопкинс еще не так умеет. Вот так умеет. Вот так. А потом еще и вот так иногда. Да, иногда он умеет и перкоды проводить. Вот, например, такие у тебя остаются долбанные фингалы. <рит> ничего, ничего, битвы. <рит> Время вышло. <больше>, чем... <рит> ну ничего, сейчас я <рит> Ну ничего, битвы. Извиняюсь. Извиняюсь, вот. Так, что у нас тут? Еще один поединок, боксер. О, не, тут уже реальные разборки прям. Такие пошли драки. спаща. Один а валяется. Потому что он лох. Ну давай, чат, я уже с тобой махался. Ну давай, говно. Бив, гав, нип. А тебе перкод нравится, когда тебе проводят перкотик? Ну да, я тебя унижу, пифили. Ой, чьи дили. Ну давай. Сейчас махнем. Pathetic, have, up, more... А, это Дэр. Right, вот это, наверное, прям вот такие, которым можно легко драться. Да-да-да, вот ему она надо валять. Какое-то говно просто. Здесь у меня небольшой логик. Ну что-то, что-то, а? Все что? Иди, скай. Это была такая легкая драка. Это я должен дослушать до конца.

To so you must be pretty proud of yourself. You taught those rich scum a lesson. Stick it in your ear. Where's your Stick it, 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 it in your ear. I'm hungry over Так, дорогие друзья, на сегодня мне кажется уже хватит. Я прошел достаточно много вообще за все это... Вы, вы это тоже видите? Или мне кажется? Вот, вот это, да. Так вот, за все это время я прошел достаточно очень много, поэтому в ближайшую недельку, две, я ничего не буду выкладывать про боли, поскольку она со временем тоже мне начинает выпекать. Поэтому всем спасибо за просмотр, а всем удачи, до новых встреч, с вами был, как всегда, я, Алекс.